Здравствуйте! Сегодня хочу представить вам продукцию компании Luxfire, топливный блок серии линия огня стандарт 900 мм. Перед вами линия огня, она достаточно такая объемная, и я хотел показать вам, как она работает. Ну, во-первых, ее длина 900 мм, ширина, глубина 120 мм и высота 66 мм. Соответственно, есть две заслонки, они открываются двумя декоративными рычагами, и ими можно регулировать высоту платы. Топливный блок вкладывается в коробку. В коробке есть и мерный стакан, и воронка, ну и, соответственно, паспорт изделия. Мы даем гарантию 3 года на это изделие. И, соответственно, здесь есть и правила меры безопасности, и правила эксплуатации. И, соответственно, ознакомившись с паспортом изделия, можно безопасно эксплуатировать данную линию огня. Емкость топливного блока на 903 литра. Я сейчас в качестве демонстрации налью немножко, чтобы показать вам, как все это дело работает. Наливать надо предельно осторожно, чтобы топливо не проливалось на верхнюю часть топливного блока. Равномерно по всей длине горелки. Нужно дождаться 3-4 минуты, чтобы топливный блок прогрелся и вышел в рабочий режим. Ну вот, прошло буквально 3-4 минуты. Вы видите линию огня. Огонь завораживает. Я думаю, что он доставляет массу удовольствия.